Правда о войне на Донбассе ускользает от нас каждым днем. От нас скрывают масштабы потерь наших войск и провальные операции. Мы до сих пор не знаем, сколько бойцов погибло на войне. А генералы на отрез отказываются говорить, что на самом деле происходит на передовой. Больше двухтысячной украинской группировки мы имеем 30 поранений. Ради чего больше 200 дней держали Донецкий аэропорт и почему бегство из Дебальцева назвали организованным выходом. Но правда просачивается сквозь пальцы генералов и чиновников, и сегодня есть люди готовые говорить правду о войне. Мы не афишировали это, пытались держать это как говорится, в секрете. Танк, который на трейлере, который посреди города, который выдвигается на станцию погрузки Артемовс-2 железнодорожную, сильно то не спрячешь. Секретные материалы сегодня приподнимают завесу над первыми днями и первыми тайнами войны. Впервые мы расскажем, как в оккупированном Артемовске нашим военным три месяца удавалось удерживать секретную военную базу с двумя тысячами танков. Это Артемовск, город, который с апреля по июль 2014 года был во власти боевиков. Жители города Артемовска введено военное положение. Здесь не было ожесточенных боев, а городскую администрацию боевикам сдали без боя. Россия! Но именно произошедшие в Артемовские события могли изменить ход войны в самом ее начале. Уходим! С виду это совсем обычная воинская часть. Такие есть практически в каждом городе. Но о том, что находится за этим забором, знают далеко не все жители города. Да и во всей стране мало кто знал, что такое место вообще существует. Находимся сейчас возле сховищ. На данный момент они все пустые, они освобожденные от техники. А еще год назад в них находилась бронетанковая техника. Секретные материалы первыми попали на закрытую и засекреченную территорию этой воинской части. Здесь на 40 гектарах земли хранился весь стратегический резерв бронетанковой техники Украины. Все, что есть на вооружении украинской армии, было собрано здесь, в центре Артемовска на тот момент в тылу сепаратистов были танки Т-64 различных модификаций Т-64Б, БВ ну, различные модификации были в складе надлышкового майна танками Т-80 у нас было несколько единиц техники данной модификации БМП, БМП-1 БМ... ну, и модификация БМП-1, БРМ-1. Это ну, можно назвать БМП подобное. Есть, практически все виды. БТР, БТР-70. Еще до того, как город оказался захвачен, и люди осознали, что в стране идет война, под складами с броней проходили митинги с участием специально обученных людей. С выдуманными лозунгами что куда идет техника, для чего, неужели убивать мирное население Украины и так далее. Ну, то есть цель, цель была одна, действительно, что не дать у них, это сейчас можно уже, да и тогда это понималось, не дать возможности стать, повысить оборона, повысить боеготовность отдельных подразделений, частей. Успокоить настроение людей, которые... Мы их в принципе заштали. успокоили. Пока не пришли горловчане и Луганча, то есть на местном уровне мы их успокоили. Мы их успокоили, а сценарий был везде один. Сначала женщины крикливые, за ними обиженные, контуженные, бывшие зеки. По такому же сценарию такие же мирные жители останавливали технику в полях и на дорогах, делая все для дестабилизации ситуации на Востоке. Но в воинской части Артемовска нашли способ до полного захвата города отгрузить несколько партий танков для украинской армии. Были отправки железнодорожным транспортом и трейлерами, то есть различными способами техника уходила. То есть мы не афишировали, это пытались держать это как говорится, в секрете. Танк, который на трейлере, который посреди города, который выдвигается на станцию на, ван... на станцию погрузки Артемовск-2 железнодорожную, сильно-то не спрячешь. После захвата Артемовска главарем горловской группировки боевиков Бесом в условиях оккупации города военным неимоверными усилиями удалось отгрузить еще несколько партий танков. Шло отправка техники войска, это в марте месяце, в апреле, в период обострения ситуации, когда во время проведения антитеррористической операции на Донбассе техника до момента разблокирования части в начале июля прошлого года техника не отгружалась. Я в своем рассказе это не, не упомяну командира части на тот момент, полковника Чеботок Владимира Мановича, который его решением, его идеями. Задача эта была выполнена. То есть где-то моменты хитрости, моменты неожиданности. Но Безлер быстро осознал, какой клад находится под носом. Ситуация ужесточалась каждым днем. Боевики пошли на штурм базы. В 2014 -го года группа неизвестных осиб, которое было совершено проникновение в часть, нападение на часть путем проникновения через КПП, на территории части был открыт огонь со стрелкового оружия, с РПГ. Цель была, требование сдать оружие, сдать часть, их, их требования. Но личный состав части смог в ответ открыть огонь, отразить это нападение и не дать ихним планам притвориться в жизнь. Таких нападений было несколько. Параллельно с атаками Безлер требовал у мэра Артемовска Алексея Ревы добровольно сдать базу. С этой целью мэра задержали на блокпосту и отвезли в ставку Беса – Горловку. Я 12 мая был у Безлера, захвачен. Я об этом докладывал и Турчинову, Авакову, Пашинскому. Значит, их мне дали трое суток. Для того им нужна была наша танковая база, танки. Сдача в руки террористов танковой мощи страны решила бы исход противостояний в первые месяцы войны. В случае захвата танковой армады дороги Донбасса заполнила бы техника под флагами Новороссии. И куда бы они доехали, тогда одному бесу было бы известно. Но немногочисленные военнослужащие не сдрефили и не распахнули ворота части, как это делали милиционеры в городделах милиции Славянска и Краматорска. Техники и мотористы мужественно встали на защиту части, понимая важность этого объекта для страны. Личный состав части около 80 человек из числа военнослужащих за контрактом, прапочка офицеров и 32 солдата срочной службы. После первой атаки на воинскую часть ребята поняли, что такое настоящая война. Совсем понимание того, что как война пришла на порог, первое нападение на часть было совершено 24 апреля 2014 года. Немногочисленный штат служащих части, который состоял наполовину из срочников, мужественно встретил врага. Я Хочу поблагодарить солдат срочной службы, которые проходили у нас службу, за то, что никто из них не предал, не спасовал. Затем, правдами и неправдами, в окруженную часть удалось перебросить подкрепление. Это был ставший позже легендарным Кировоградский спецназ. Бойцы этого подразделения позже отличились захватом и длительным удержанием Донецкого аэропорта. Плюс у нас были силы подсиления усиления могу сейчас сказать, что это представители третьего полка спецопераций, спецпризначения, спецназначения, которым большое спасибо, которые оказали и психологическую помощь, и помощь в плане можно сказать, боевую в отражении. Здесь были представители и других подразделений 80-й аэромобильной бригады, 79-й. Ну, больше, так сказать, на всем протяжении блокирования части с апреля по июль месяц мы находились здесь как раз с, со сводным отрядом третьего полка специального назначения. Боевики атаковали часть со всех сторон, используя весь арсенал вооружения, который у них был на тот момент. Таких, которых можно признать, что действительно настоящий бой, который обоюдный, таких было трое. Вот первое я вам сказал, плюс в июне месяце, 20 июня и 27 июня были нападения на часть с использованием танков, с использованием стрелкового вооружения РПГ. За время блокады части она превратилась в неприступную крепость. Вот на периметру всей части, вот так если посмотреть, то есть здесь наши огневые точки были практически между каждым хранилищем. И для... мы были готовы отразить нападение что же живой, что живой силы. из КПП было разрушено останковое вооружение. В районе КПП были... Следы использования ручных противотанковых гранатометов. Во время своих атак боевики крепко получали по зубам. Спецназ привез в часть не только сухпайки. Конечно, мы отвечали под своими гранатометами. И даже если вы увидите, то же самое танки были не только у них, но были танки и у нас. Мы пытались уговорить их, не делать плохого. Золотую базу удерживали до первых чисел июля, когда в Артемовск вошли украинские войска. Практически три месяца эта часть была в тылу боевиков, находясь в полной изоляции от внешнего мира. украинской власти на территории Артемовска одно время, как и в других городах, ее не было. Он, как можно ответить, была заблокирована. Да. После разблокирования части вся техника пошла на фронт и принимала участие во всех боевых операциях на Востоке. Террористам не достался ни один танк или БТР. Территория, с территории части э ни одна единица техники не была захвачена представителями никаких либо банд формирований. Часть осталась в составе вооруженных сил Украины в своих границах. Сегодня мы можем спокойно ходить по пустым ангарам и говорить о том, что еще год назад было тайной за семью печатями. О событиях вокруг танковой базы в Артемовске не столь известно, как об обороне аэропорта или событиях в Дебальцево. Останувшаяся нетронутой база – это одна из тайн войны. Захват стратегического запаса брони полностью бы изменил баланс сил в самом начале русской весны. Но это не произошло благодаря мужеству и стойкости оставшихся верными украинской присяге бойцов.